Нікас Сафронов вже за життя став легендою: хтось його обожнює, хтось заздрить, а є й такі, що відверто надолюблюють. Знімальна група нашого фільму провела з великим митцем один день та вирішила розібратися в тому, ким насправді є Нікас Сафронов. Народився 8 квітня 1958 року в Ульянівську. Закінчив Московський державний художній інститут імені Сурікова, академік Російської академії мистецтв, професор Ульянівського університету, арт-директор журналу Америка, головний художник журналу Моноліт Дайджест. Творча діяльність Ніка Сафронова почалася в 1973 році. І ось вже більше 30 років він є постійним учасником найбільших російських і закордонних виставок. Ніка Степанович доволі проста людина. Привітний, усміхнений. На всі питання відповідає відверто. Тож, коли спитали про його маму, на честь якої він побудував храм. Митець не скупився на слова. Я считаю, что любой человек, состоявшийся, должен посвятить часть своей жизни и огромную как бы, часть своего имени и доходов своим родителям. То есть построить им дом, а если их нет, построить им храм. Приходишь, к сожалению, к этому позже и не тогда, когда нужно. Но часовню я построил при папе, а храм тогда только начинался строить, и папа увидел храм в честь мамы, и ему было очень приятно. Поэтому родители – это боги на земле. Они не обсуждаются, какие бы они ни были, плохие, хорошие, алкоголики, профессура. Это твои родители. К ним нужно относиться бережно, с пониманием, пытаться им помочь. Если у них какая-то проблема, спасти, выручить, вылечить, найти деньги, отдать свое сердце жизни и так далее, и так далее. Это не обсуждается. И э, это э, то, что нам дала жизнь наши родители. Они э, воспитывали нас, рожали. Или даже не воспитывали, все равно они дали нам возможность страдать, любить, радоваться, смеяться, плакать. То есть это все дали нам родители. И мы обязаны им всем своим существованием, своей жизнью. Поэтому это не обсуждается, и я как бы и даже, как бы мне кажется, это само собой естественное э, природа вещей. Ну, не все так делают, но это их проблемы. Мне э, думается, что э, человек э, и является человеком, когда он помнит о своих э, предках. Мама Нікаса Степановича родом із Литви. До речі, з цією країною митця пов'язано багато різних подій у житті. Юнаком він переїхав до рідного містечка своєї матусі Пеневежес, де почав працювати художником в театрі. Ніка Степанович завжди багато трудився. Він розповідає, що в роки своєї молодості міг бути на кількох роботах одночасно і зовсім не втомлюватися. Енергії йому вистачало. Я ще був молодим студентом. училище ночью я работал сторожем, чтобы не терять время, там работал рядом дворником, а утром я час спал, шел в училище, потом с училища бежал разгружать какой-нибудь вагон, после этого шел в театр, работал в театре, это был в Ростове ТЮЗ. там работал художником, потом встречал свою девушку, еще успевал ее развлечь. потом йшов Сторожем, дворником і так далі. Це продолжалось много лет. Все змінилося, коли художника Сафронова забрали до армії. Такий стиль життя, який диктували Збройні сили митця, не задовольнив. Йому й досі не подобається виконувати накази, адже впевнений, нікому нічим не зобов'язаний. Ніка Сафронов цілковито творча людина. Не визнає керування над собою. Він творець. Я все-таки художник, когда ты подвергаешься какой-то давлением, вот это только надо рисовать. Или вот э, ты должен э, дежурство ночью, там, через два часа, если в, э, в армии. И все как-то исчезает. И память, и лень, и ты не хочешь ничего делать, и мозг отключается, он работает как-то очень пассивно. Ну вот э -э, здесь все-таки зависит от процесса творческого. Если у тебя есть свобода действий, ты можешь э -э, писать этих лиц или этих лиц, а э -э, ты сам берешь заказы или иногда соглашаешься, но рассматриваешь их как свободу действия в, в отношении творческого процесса. Но когда не давлеет от тобой какая-то э -э, обязательность, вот тогда начинает мозг капризничать и сбиваться. Я вообще не люблю. Я выполняю заказы, но я понимаю, что это моя работа, мой заработок и так далее. Но когда меня не заставляют, ты обязан. И вот я никому ничего не обязан. Я обязан только истории и, и, как бы, и тем, кто будет смотреть меня через тысячи лет. Зараз Нікас Сафронов сам займається своїм розпорядком. Якщо йому потрібно не спати кілька діб, він не буде спати. Проте потім обов'язково дозволить собі стільки часу на відпочинок, скільки захочеться його душі. Це його проблеми, виспався він чи ні. І оточуючим про це знати не обов'язково. Нікас, як і кожна людина мистецтва, дуже вразливий, тому болюсно сприймає чутки, що породжує його популярність. Ось ця вся шелуха, глупость, там в интернетах болтает всякая чушь, которая мне никакого отношения. Там какие 24 ника со Сафроном, какие там истории с картиной, какие там а, а из, про каких-то теток, про какие-то там жены, там, про каких-то. Ну, общем, все это такой мусор. Я к нему вот, точно не имею никакого отношения. Я живу с очень спокойной жизнью, я работаю, занимаюсь благотворительностью, и всегда этим занимался. преподаю, веду такой, скажем, не то что монашеский образ жизни, но импульсивный, наполненный, но никак не негативный. И людям скучным хочется что-то узнать, а, бил ли он собаку в детстве, а если не бил, то придумаем, а, носил ли он эту тетку, нет, не носил, надо придумать, а вот а, ну и так далее, и так далее, и так далее. Это какой-то вот Видно, люди ні спокоєне. Кілька міні Степанович, надзвичайна людина, і доводив нам це протягом дня. Що ми його з ним провели? До того ж, він чуйний та турботливий. Сафронов переконує, чи не щодня читає молитву не тільки за своїх рідних, близьких та друзів, але й за ворогів. Каже, що ніколи нікому не заздрить, не засуджує та не розпускає пліток. Йому це ні до чого. ж В роду було багато священників, врачів по мамі. И для меня, скорее, вот, позитивность, духовность, вот, как бы, иногда ты бываешь незащищенный, ты теряешься, почему, откуда, ты же вот, ну, это к этому трудно привыкнуть. Когда ты привыкнешь, тебе уже быть все равно, ты станешь таким роботом событий, понимаешь, завели, там, ты начинаешь говорить, но при этом уже нет чувств говоришь объясняешь как адвокат который защищает ему совершенно плевать убийца он не убийца он он просто зарабатывает себе деньги цинично я все равно все-таки живу в процессе я сопереживаю я волнуюсь я э, хочу крикнуть это неправда но мир иногда слушает а иногда ему совершенно все равно вот правда неправда ему хочется зрелищ хлеба чего-то еще, но я все равно надеюсь, что я делаю живопись, которая войдет в историю, хотя потому что я сегодня известен. И, наверное, всегда было много вокруг известных людей и есть огромное количество различных слухов, сплетен и так далее, но к коим они не имеют, в общем, в большей степени никакого отношения. Это, наверное, так устроен мир. Цець приділяє велику увагу почуттям. Неодноразово шпальти газет майоріли іменами його жінок. Втім, Сафронов був одружений лише два рази, і обидва шлюби не виправдали, сподіван майстра. Перша і друга дружина були іноземками. Можливо, саме через це вони просто не зійшлися характером, не змогли зрозуміти глибоку та утаємничену руську душу. Проте все ж Нікас запевняє, що сімейне життя його багато чому навчило. Ба більше кожен, хто зустрічається на шляху, його вчитель. не настолько тонкие. И вдруг ты открываешь в том человеке в своем что-то такое, что тебя вдруг начинает мучить. Что-то он совершил то, что тебе противоречит всегда или претит. Поэтому ты встречаешься, вот я жил в Италии, <coughs> вернее, я жил в Москве с ней, было прекрасно, в Лондоне замечательно. Как приехали в Италию, вдруг она проявила свой весь характер, он стал вспыльчивый, злобный, и еще повзрослела. Uh, нетерпивый, нетерпеливый и так далее. <къем> Все, это стало меня мучить. <къем> Мы расстались. Вот. А первое как-то не подошла, физически. У каждой из своей тонкости ты не знаешь до какого-то момента, а когда ты это узнаешь, ты уже не можешь с этим человеком жить. Ты готов дружить с ним, общаться. но когда тебя человек не предает. А если он предает, ну как бы ты простил его, но не хочешь с ним больше общаться никак. Кохання не можна запізнитися. Сафронов у цьому переконаний і не може дати конкретну відповідь на питання, коли потрібно закінчувати стосунки. Каже, що в такому разі краще вже їх і не починати. Втім, російський далі впевнений, як тільки відносини стають рутинними та обов'язковими, варто одразу замислитися над їх продовженням. Іногда треба завершити відносини. тогда, когда они перестали иметь смысл, когда они стали обыденными, неинтересными, скучными, когда время свое ты спускаешься все время в унитаз, не находя в нем какой-то изюминки, истории игры. И часто люди живут годами, не понимая для чего, и только потом говорят, боже мой, я все свои годы потратил вот на это убожество, или она говорит, или он. И вот лучше тогда жить отдельно или жить э, вот с тем человеком, который тебя близок, но так не бывает.